السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В соответствии с учением и сунной своего господина и наставника Мухаммада, избранника, мир ему и благословения Аллаха, сегодня я скажу несколько слов о случаях проявления скромности и смирения его истинным и преданным слугой, обетованным Мессией, мир ему, а также о его наставлении своей общине стойко держаться скромности и смирения. Видя высочайший уровень его смирения, сам Всевышний Аллах даровал ему свидетельство об этом через откровение. 18 марта 1907 года Хазрат обетованный Мессия, мир ему, получил откровение: «Твои смиренные пути ему угодные». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в одном месте сказал: «Этому скромному слуге было явлено, что сей ничтожный раб с точки зрения своей бедности, смирения, упования на Бога, самоотверженности, а также знамений и света представляет собой образец первоначальной жизни Мессии Иисуса, и природа этого скромного слуги и природа Мессии Иисуса оказались крайне схожи между собой. Они словно две части одной сущности или два плода одного дерева, и степень этого единения такова, что в пророческом видении между ними существует лишь тончайшее различие, а также имеется сходство и внешнее, которое заключается в том, что Мессия Иисус был последователем и слугой религии совершенного и величественного пророка, то есть Мусы, мир ему, и его Инжил был ветвью Торы, и этот скромный слуга также является одним из ничтожнейших слуг того величественного пророка, который является господином посланников и венцом всех пророков. Однажды один человек обратился к Хазрату обетованному Мессии, мир ему, и сказал: «Хузур, вы вложили огромный труд в написание Халикатуль-Вахи, книги, написанной в последние годы жизни, а также в многократную вычетку ее корректурных листов, и именно по этой причине ваше здоровье раз за разом ухудшается. Теперь Хузуру следовало бы несколько дней полностью отдохнуть и абсолютно оставить чтение и письмо». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, ответил: «Разве это труд? Нам становится стыдно, когда мы взираем на труды сподвижников, да будет доволен ими Аллах, как они с радостью складывали свои головы на пути Аллаха». В другом месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Малопонимающие люди заявляют в качестве возражения, будто я чрезмерно превозношу свои степени». То есть, что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, слишком высоко возносит свое положение. Он, мир ему, сказал: «Я клянусь Всевышним Аллахом, что в самом моем характере и природе нет того, чтобы я желал какой-либо похвалы или радовался проявлению своего величия. Я всегда предпочитал жизнь в смирении и безвестности,
однако это было вне моей воли и власти. Всевышний Аллах сам вывел меня наружу и в той мере явил мне похвалу и величие в Своем Слове, которое было ниспослано мне. Он, мир ему, сказал, что вся эта похвала и все величие принадлежит исключительно посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Новообращенным мусульманам Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, также всегда советовал придерживаться исламского учения о смирении и простоте. Записано, что 22 октября 1903 года к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, прибыл новообращенный мусульманин из Австралии по имени Мухаммад Абдул-Хак. В ходе беседы Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал ему: «Один из наших принципов заключается в том, что мы ведем простую жизнь. Наше собрание очищено от всех тех излишеств, которые сегодня Европа сделала обязательными условиями для жизни. Мы не являемся рабами обычаев и традиций. Мы соблюдаем каждую привычку лишь в той мере, отказ от которой мог бы повлечь за собой какую-либо трудность или грех, чтобы это не причиняло страданий и не приводило к греху. В остальном же, в еде, питье и образе жизни мы предпочитаем простую жизнь». Эти высочайшие стандарты смирения, которые он также желал пробудить в членах своей общины. Так в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Следует проявлять смирение. Научиться смирению вовсе не трудно. Да и чему здесь учиться? Человек по самой своей сути уже является смиренным существом, и он был создан именно для смирения. И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Гордость и прочие подобные качества – все это искусственные, наносные вещи. Если человек снимет с себя эту искусственность, то в его подлинной природе сразу же проявится одно лишь смирение. Итак, именно этот принцип позволяет обрести близость ко Всевышнему Аллаху. Призывая к избранию смирения, в другом месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Благословлены те люди, которые считают себя самыми ничтожными и малыми, говорят со стыдливостью, уважают бедных и нуждающихся и относятся к смиренным с почтением, которые никогда не насмехаются из-за злобы и высокомерия, помнят своего благородного владыку и ходят по земле со смирением». И я повторяю вновь и вновь, что именно для таких людей уготовано спасение. Тот человек, который еще в этом мире не вошел из ада злобы, высокомерия, самодовольства, гордыни, мирских пристрастий, алчности и порочности, тот никогда не выйдет из него в мире грядущем. То есть именно те деяния добродетелей, которые совершаются в этом мире, принесут пользу и в будущем мире. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Что мне делать и где мне найти такие слова, которые подействовали бы на сердца этой группы, то есть на тех, кто поверил в меня? О Боже, даруй мне такие слова и внуши мне такие речи, которые прольют свой свет на эти сердца и своим свойством противоядия удалят их яд». Моя душа трепещет от этого страстного желания. Наступит ли когда-нибудь тот день, когда я увижу в своей общине в изобилии таких людей, которые на самом деле оставили ложь и заключили истинный завет со своим Богом о том, что они уберегут себя от всякого зла и полностью отдалятся от высокомерия, которое является корнем всех пороков, и будут непрестанно бояться своего владыки? У некоторых людей во время ежегодного съезда джальсы или при проведении различных мероприятий возникает желание занять места впереди, особенно на стульях.
На ежегодном съезде, джальсе и других подобных мероприятиях обычно существуют определенные зоны, такие как зеленая зона или аналогичные участки, где люди проявляют особое желание сесть впереди. Если цель заключается в том, чтобы сесть ближе и послушать халифа времени, то это вполне нормально, однако порой к этому примешивается и собственное эго. Этого быть не должно, поскольку из-за этого возникают проблемы у организаторов. Одним словом, наставляя тех, кто имеет подобные желания, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: человеку следует, куда бы он ни пришел, выбирать для себя самое низкое место. Если же он будет достоин другого места, то хозяин сам позовет его, предоставит место и окажет ему почтение. Если необходимо усадить впереди, хорошо, существует система, которая говорит: подайте заявку, и мы рассмотрим. Если администрация не сочла возможным удовлетворить заявку или ответила отказом в силу определенных уважительных причин, то следует принять этот ответ без каких-либо возражений и без возникновения обид в сердце. Кроме того, смирение необходимо и для обретения божественной любви. По этому поводу Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: ни один человек не может обрести божественную любовь и его довольство до тех пор, пока в нем не разовьются эти качества. Первое – это сокрушение высокомерия, подобно тому, как возвышающаяся гора, поднявшая свою вершину, рушится и сглаживается с землей. Точно так же и человеку следует удалить все мысли о высокомерии и зле, избрав смирение, покорность и прах под ногами. И второе, чтобы все его прежние связи разорвались, подобно тому, как рухнувшая гора становится расколотой. То есть в Священном Коране приводится слово «мутассиддиан», рассыпается на куски. Когда кирпич отделяется от кирпича, точно так же должны разорваться и все его прежние связи, которые являлись причиной осквернения и божественного недовольства. Смысл заключается в том, чтобы разорвать те старые связи, из-за которых в вас зарождались пороки, ведь те связи были порочными. Это не означает, что должны разорваться абсолютно все родственные узы, но это делается ради того, чтобы затем возникло стремление к добродетели, и чтобы отныне все его встречи, дружба, любовь и вражда оставались исключительно ради Всевышнего Аллаха. Какое бы деяние ни совершалось, оно должно быть направлено на обретение довольства Всевышнего Аллаха. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: для спасения от греха перед Всевышним Аллахом существует этот аят: «Тебе одному мы поклоняемся, и к Тебе одному взываем о помощи». Для тех людей, которые непрестанно молятся перед своим владыкой со смирением, надеясь, что, возможно, хоть какое-то проявление их покорности будет принято, сам Всевышний Аллах становится помощником. В связи с этим Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал одну притчу о том, что некий праведник очень много молился. Он был человеком, который усердно молился, прося: «О Аллах, даруй мне освобождение от грехов». После долгих молитв он задумался, как проявить самое великое смирение, каким образом оно может выразиться и каким должен быть путь для этого. Поразмыслив, он пришел к выводу, что нет никого более смиренного, чем собака. Тогда он начал выть, подражая ее звукам. Другой человек подумал, что в мечеть вошла собака, и забеспокоился: как бы она не осквернила мою посуду. Он пришел посмотреть, но там был лишь тот праведник, а собаки нигде не было. В конце концов он спросил: «Здесь выла собака, я слышал голос. Кто это был?» Праведник ответил: «Это собака я». Его снова спросили: «Почему же ты так выл?» Он сказал: «Всевышнему Аллаху угодно смирение, поэтому я подумал, что, возможно, таким образом моя покорность будет принята». Одним словом, это был его образ мысли, и он поступил в соответствии с ним. Цель заключалась в том, чтобы стать самым ничтожным существом ради того, чтобы хоть как-то обрести близость ко Всевышнему Аллаху. В связи с этим еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Человек, будучи немощным творением, из-за пагубности своих деяний начинает мнить себя великим. Именно пагубность деяний порождает в нем высокомерие,
и в нем закладываются гордыня и надменность. На пути к Богу человек не сможет обрести спасение до тех пор, пока не станет считать себя самым малым среди всех. Призывая тех, кто приносил ему обет верности, достигать высочайших стандартов смирения, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Суть этого обета верности в действительности означает продать самого себя». Его благословения и плоды, связанные именно с этим условием, подобно тому, как семя засеивается в землю. Когда семя сажают в землю, его первоначальное состояние таково, что оно словно уходит из рук земледельца, и неизвестно, где оно теперь и что с ним будет. Его бросили в землю, оно скрылось внутри земли, в глубине, и теперь неведомо, каково его положение. Однако, если это семя доброкачественное и в нем заложена сила роста, то по милости Бога и благодаря усердию земледельца оно пробивается наверх. Оно раскрывается, пускает свои ростки, и из этого зерна рождаются тысячи зерен. Точно так же и человеку, принесшему обет верности, в первую очередь необходимо избирать покорность и смирение, а также отделиться от своего эго и плотских страстей. Только тогда он становится способным к духовному росту. Но тот, кто вместе с обетом верности сохраняет и свои плотские страсти, никогда не удостоится духовных благ. Без смирения нет никакой пользы даже от обета верности. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Чем больше мягкости вы будете проявлять, и чем больше будете высказывать покорности и скромности, тем больше Всевышний Аллах будет доволен вами». Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Тот человек, который со смирением ищет довольство Всевышнего Аллаха, обретает его довольство». Вслед за этим, разъясняя суть смирения, а именно, что приносит обретение смирения и куда человека приводит высокомерие, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Самым первым и Адам совершил грех, и сатана тоже, однако в Адаме не было высокомерия, поэтому он признал свой грех перед Всевышним Аллахом, и его грех был прощен. Именно благодаря этому у человека, вместе с его покаянием, есть надежда на прощение грехов. Раз Всевышний Аллах простил грех Адама, то и человек, если проявит смирение и принесет покаяние, должен надеяться, что Всевышний Аллах простит его. Сатана же проявил высокомерие и стал проклятым. На него пало проклятие Бога. То, чего нет в человеке, это высокомерие. Того, что есть в сатане, в человеке нет, ведь человек способен стать смиренным. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Высокомерный человек ни с того ни с сего становится готовым заявлять о наличии в себе этого недостатка. В природе человека нет высокомерия, однако без всяких на то оснований начинает заявлять о своем превосходстве, подобно сатане». Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Пророки обладают многими совершенствами, и одно из их совершенств – это упразднение собственного эго, то есть в них не остается эгоцентризма. Они навлекают смерть на свои плотские страсти. Величие принадлежит исключительно Богу. Те люди, которые не проявляют высокомерия и придерживаются смирения, не гибнут». Затем, призывая к избранию смирения в одном случае, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «До сих пор в общине есть много таких людей, которые, услышав хоть малейшее слово наперекор своим плотским страстям, приходят в ярость, в то время как крайне необходимо подавлять в себе все подобные вспышки гнева, чтобы в характере развивались качества кротости и долготерпения». Замечается, что стоит начаться спору из-за какого-то ничтожного пустяка, как каждый стремится одолеть другого. Каждый думает лишь о том, как бы ему выйти победителем. В таких ситуациях следует оберегать себя от вспышек эгоизма и ради устранения раздора сознательно принимать унижение в ничтожных вопросах. Ни в коем случае не нужно пытаться унизить своего брата в противостоянии. Если мы проанализируем свою жизнь, то увидим, что многие люди обладают такой ложной гордостью, и в них присутствует эгоцентризм, из-за чего и разрастаются ссоры,
Однако, если цель обрести близость ко Всевышнему Аллаху, то от этого избавляются. Напротив, некоторые даже пытаются причинить вред, порой подавая жалобы в искаженном свете. В таком-то месте у нас произошла ссора, в таком-то месте он высказался обо мне дурно, каким бы то ни было нечестным путем втянуть его в какое-нибудь ложное разбирательство или подвести под наказание. В одном случае, приводя пример тех, кто выбирает смирение, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Смерть предопределена для каждого. В один из дней всем нам предстоит уйти из этого мира. В конце концов, рано или поздно со всеми произойдет то же самое. Однако, навстречу тем, кто умирает в бедности, беззлобии, нищете и смирении, словно выходит рай». Как и Хазрат Иса поведал о Лазаре. Кто же такой Лазарь, о котором поминается? Этот случай записан в Евангелии от Луки. Там был один богач, который одевался в парфиру и виссон, разноцветные, мягкие и нежные одежды, и каждый день пиршествовал блистательно и жил в роскоши и величии. Этот случай записан в Евангелии. И был один нищий по имени Лазарь, который весь был покрыт язвами, у него были нарывы и прыщи, кожная болезнь, и он лежал у его ворот. Он постоянно находился у ворот этого богатого человека. Он желал напитаться крошками, подающими со стола богача, то есть тем, что останется от еды и что выбросят наружу, чтобы и он мог поесть. И даже псы, приходя, лизали язвы его. Этот бедняк был настолько истощен, что не мог даже отогнать собак, и они тоже приходили и лизали его раны. И произошло так, как написано в Библии, что умер нищий и отнесен был ангелами на лоно Авраамова. Умер и богач, и похоронили его. И в адском мире, будучи в муках, он поднял глаза свои. Библия гласит, что посреди мук в адском мире он поднял глаза свои, увидел вдали Авраама и Лазаря на лоне его, и, возопив, сказал: «Отче Аврааме, умилосердствуй надо мною». И пошли Лазаря, чтобы омочил конец перста своего в воде и прохладил язык мой. Пошли Лазаря, избавь и меня от этих мук, пусть он омочит свой палец и хотя бы капнет воды на мой язык, ибо я мучаюсь в пламени огня». Но Авраам сказал: «Чадо, вспомни, что ты получил уже доброе твое в жизни твоей, а Лазарь злое, ему ничего не досталось в этом мире, ныне же он здесь утешается, а ты мучаешься». Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что именно такой конец в итоге ожидает высокомерных людей. До тех пор, пока человек не станет проявлять по отношению к бедной и беспомощной старушке те же благонравные качества, которые он проявляет или обязан проявлять по отношению к знатному человеку благородного происхождения или высокопоставленному лицу, и пока он не убережет себя от любого вида гордыни, надменности и высокомерия, он ни в коем случае никогда не сможет войти в Царство Всевышнего Бога. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что высокомерный человек желает воссесть на престол Бога. Поэтому всегда молите о защите от этого скверного недостатка. Даже если все обетования Всевышнего Бога будут на вашей стороне, вы все равно обязаны проявлять смирение. Вопреки некоторым обещаниям, наказывайте покорность, ведь только проявляющий смирение человек становится любимцем Всевышнего Бога. И далее, приводя случаи, связанные с проявлением скромности и покорности, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Скромность и смирение – это прекрасные качества, и тот человек, который, несмотря на свою нужду, проявляет высокомерие, никогда не сможет достичь своей цели. Ему следует избрать смирение». Рассказывает, что лекарь Гален находился на службе у одного царя. У царя была привычка употреблять в пищу столь негодные продукты, из-за которых Гален был твердо уверен, что у царя разовьется проказа. Это была вредная еда. В наши дни тоже поднимается шум о том, что не следует есть фастфуд, так что и в те времена, должно быть, были подобные вещи. Как бы то ни было, Гален был уверен, что эти продукты приведут его к болезни, и дело может дойти даже до проказы. Поэтому он всегда удерживал царя, однако царь не унимался. Устав от этого, Гален сбежал оттуда и отправился к себе на родину.
Он оставил царский двор и уехал на родину. Через некоторое время на теле царя проступили признаки проказы. В конце концов произошло именно то, о чем говорил Галин. Начала развиваться проказа. Тогда царь осознал свою ошибку и проявил смирение. Он усадил своего сына на трон, а сам, облачившись в нищенские одежды, двинулся оттуда в путь и прибыл к Галину. Галин узнал его, и ему пришлась по душе покорность царя, то есть ему понравилось, что царь осознал это и пришел к нему. И тогда со всем усердием он занялся его лечением, и тогда Всевышний Аллах даровал ему исцеление. Упоминая в одном из своих собраний о полученном откровении, Хазрат Обетованный Мессия мир ему высказал наставление, о котором в повествовании сообщается следующим образом. После наступления рассвета Хазрат Обетованный Мессия мир ему пришел и еще до совершения намаза недолго провел собрание. То есть он пришел даже раньше начала утренней молитвы и провел собрание, в ходе которого высказался относительно откровения. «Поистине я защищу каждого, кто находится в этом доме, кроме тех, кто превозносился и был высокомерным». Он сказал, что под превозношением и высокомерием здесь не имеется в виду лишь горделивость своим богатством или положением, но в это число входит абсолютно каждый человек, который не предстает перед Богом с покорностью и смирением и не подчиняется Его повелениям, будь он даже бедняком. Войти в этот дом сможет лишь тот, кто проявляет смирение. Далее в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что когда человек достигает успеха и состояние немощи и бедствий покидает его, то тот, кто в это время выбирает покорность и помнит Бога, является совершенным. И Хазрат Обетованный Мессия мир ему не просто давал эти наставления общине, но и подтверждал, доказывал эти слова своими собственными действиями, пример чего я привел в самом начале, указав, что и Всевышнему Аллаху полюбились его деяния. Одним словом, есть некоторые повествования и о его собственных поступках. Хазрат Мирза Башир Ахмад передал, что Мирза Султан Ахмад рассказал ему: «Наш дед всегда предоставлял стул нашему дяде Мирзе Гуляму Кадиру, когда тот присутствовал на собрании. Однако отец приходил и сам садился внизу, прямо на пол. Когда бы Хазрат Обетованный Мессия мир ему не приходил на это собрание, он садился позади, на пол, там, где сидели обычные люди. Если дед порой говорил ему сесть повыше, отец отвечал: «Мне и здесь хорошо сидится». У него никогда не возникало желания занять место повыше, напротив, он всегда сидел среди простых людей. Подобно тому, как он оставлял ранее, что хозяин сам усадит, куда нужно, он и сам всегда неукоснительно соблюдал это правило на протяжении всей своей жизни. Точно так же Хазрат Мирза Башир Ахмад передает еще одно повествование, согласно которому Кази Амир Хусейн рассказал ему: «Однажды мы спросили у Хазрата Обетованного Мессии мир ему: Хузур, в хадисе говорится, что все пророки пасли овец, а приходилось ли когда-нибудь и вам пасти их?» Он мир ему ответил: «Да, однажды я вышел наружу к полям, и там один человек пас овец. Он сказал: я отойду надолго по одному делу, а вы присмотрите за моими овцами. Однако он ушел так, что вернулся только вечером, и до самого его прихода нам пришлось пасти его овец. Он весь день пас его овец, хотя сам являлся сыном знатного вельможи этого края, однако он не посчитал это для себя зазорным, и до самого вечера пас овец того человека, который был его арендатором или работником». Точно так же, повествуя о его личном смирении, Хазрат Хаджа Абдурахман, сотрудник канцелярии Аль-Фазль, рассказывает: «Я нес караульную службу у дверей Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Я оставался сидеть снаружи ради его охраны, чтобы передавать послания от приходящих и уходящих людей, извещать о них или выполнять иные поручения». Одним словом, он говорит: «Я сидел снаружи у его дверей, а также подолгу бывал и внутри дома Хузура, я заходил и внутрь. И за все это время я ни разу не слышал, чтобы Хазрат Обетованный Мессия мир ему обращался иначе, как со словом «джи». Когда бы Хазрат Обетованный Мессия мир ему не говорил со мной, он всегда обращался, используя слово «джи». Всякий раз при разговоре он обязательно употреблял это слово. Я никогда не видел в нем высокомерия и гордыни. Он говорит: «Я никогда не замечал в нем гордыни и высокомерия. Он всегда разговаривал с кротостью.
На его лице неизменно пребывала приветливая улыбка. Я никогда не видел, чтобы он хмурился или выказывал недовольство. На его лице никогда не было суровости. Я ни разу не слышал, чтобы Хазрат Обетованный Мессия мир ему использовал в отношении кого-либо пренебрежительные слова «Эй, ты» или «ты». Он никогда не употреблял подобное обращение. Он всегда относился к людям с уважением. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пишет, что доктор Мир Мухаммад Исмаил Сахиб рассказал ему: Хазрат Обетованный Мессия мир ему никогда не считал для себя зазорным выполнять какую-либо домашнюю работу. Он и кровати застилал сам, мыл полы и делал уборку, и постель поправлял и подметал. Если вдруг внезапно начинался дождь, а маленькие дети продолжали спать на кроватях, Хазрат сам брался за один край кровати, а кто-то другой брался за противоположный край, и они переносили их внутрь на веранду. В наши дни есть кондиционеры и вентиляторы, а в те времена их не было, поэтому летом люди спали снаружи во дворе. И если ночью начиналась буря или дождь, приходилось поднимать кровати и переносить их внутрь на веранду. И он помогал переносить детские кровати. Если кто-то в такой ситуации или поутру пытался растолкать детей, чтобы разбудить, Хузур удерживал его от этого и говорил: от такого внезапного встряхивания и крика ребенок пугается, будите их тихим голосом. Затем тот же Хазрат Мирза Башир Ахмад передает еще одно повествование, согласно которому Мирза Султан Ахмад рассказал ему, поведав о Хазрате Обетованном Мессии мир ему. Отец жил в комнате на 2-м этаже. Он оставался там, и туда ему приносили еду. Когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему соблюдал посты, о чем также упоминалось, куда тоже приносили еду, которую он затем раздавал беднякам. Одним словом, он рассказывает: еду приносили туда, и какую бы еду ни подали, Хазрат Обетованный Мессия мир ему ел ее и никогда ничего не говорил. В истории общины широко известен один случай, произошедший еще до его притязаний. Когда Маульви Мухаммад Хусейн Баталви, выучившись на Маульви и Алима, вернулся из Дели в Баталу, о нем заговорила вся округа. В то время были распространены ученые диспуты по различным религиозным вопросам между мукаллидами, теми, кто следует за имамом какого-либо фиха, например, ханафитами, маликитами и другими. Их называют мукаллидами и гайр-мукаллидами, которые не следуют за имамом какого-либо фиха, такими как Ахли Хадис и другие. Когда жители Батала увидели все эти споры и раздоры, их взоры обратились к Хазрату Обетованному Мессии мир ему, чтобы выставить его против того Маульви, поскольку люди были твердо уверены, что он единственный, кто способен заставить замолчать этого молодого Маульви. Хазрата Обетованного Мессии мир ему с большим трудом удалось склонить к этому диспуту, так как поначалу он не соглашался. Одним словом, люди очень сильно настаивали, и он согласился. Его привели для участия в диспуте. С обеих сторон собралось значительное число сторонников, люди с обеих сторон встали и объединились в 2 разные группы. И в тот день группа мукаллидов была обоснована и полностью уверена в своей заблаговременной победе, да и как иначе, ведь сегодня этого великого ученого призвали к дискуссии. То есть мукаллиды думали, что сегодня они непременно победят, раз пришел Хазрат Обетованный Мессия мир ему, поскольку его аргументация была настолько сильной, что соперник оказался беспомощным и беззащитным, подобно птице, попавшей в селки. Одним словом, когда он, мир ему, прибыл к месту диспута, то спросили у Маульви Мухаммада Хусейна Баталви: «Каковы ваши взгляды, мысли и убеждения? Расскажите о них, чтобы можно было дать на них опровержение». Маульви Мухаммад Хусейн Баталви ответил: «По моему мнению, на 1-м месте стоит Священный Коран, а затем хадисы и изречения посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, в соответствии с которыми и будет выноситься решение». Услышав об этом убеждении Маульви Сахиба, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «По моему мнению, в ваших убеждениях и взглядах нет ничего такого, что заслуживало бы возражения или требовало опровержения». Люди, которые привели его туда, подумали, что в таком случае их поражение станет очевидным, а противоположная сторона во всеуслышание заявит о своей победе. Он, мир ему, прямо сказал Маульви Сахибу: «Я не вижу здесь ничего предосудительного». Поэтому, что бы ни произошло, Маульви Сахибу следовало бы получить в этом поле диспута хоть какое-то укрощение или клеймо поражения.
На него следовало наложить это клеймо, однако Хазрат обетованный Мессия мир ему, будучи совершенно чуждым гордости за победу или страха перед позором поражения, проявил величайшее смирение и покорность, после чего вернулся оттуда. Вспоминая об этом случае, Хазрат обетованный Мессия мир ему написал: в 1868 или в 1869 году также было получено одно удивительное откровение на урду, которое уместно записать именно здесь. Поводом для этого откровения стало то, что Маульви Абу Саид Мухаммад Хусейн Баталви, который в свое время был соучеником этого скромного слуги, выучившись на Маульви, прибыл в Баталу. Жителям Баталы его взгляды показались тягостными, и тогда один человек стал сильно принуждать вашего ничтожного раба вступить в спор с вышеупомянутым Маульви по какому-либо спорному вопросу. В итоге, по его настоянию, наш скромный слуга в вечернее время отправился вместе с тем человеком в дом вышеупомянутого Маульви и застал Маульви вместе с его отцом в мечети. Вкратце, ваш покорный слуга, выслушав речь вышеупомянутого Маульви, понял, что в его речи нет никаких крайностей, заслуживающих возражения. По этой причине спор был оставлен исключительно ради Аллаха. Ночью благородный владыка в своем откровении и обращении ко мне указал именно на этот отказ от спора и изрек: «Твой Бог остался доволен этим твоим поступком, и Он дарует тебе великое благословение, вплоть до того, что цари будут искать благословения от прикосновения к твоим одеждам». Затем после этого в состоянии видения были показаны те цари, которые восседали верхом на конях. Поскольку покорность и смирение были проявлены искренне ради Бога и Его посланника, этот абсолютный благодетель не пожелал оставить данный поступок без награды. Хазрат шейх Якуб Али Ирфани описал этот случай в своем труде «Хаят и Ахмад» и сделал к нему следующее примечание, написав: «Люди прекрасно знакомы с обычным стилем ведения диспутов и с проведением самих полемистов. Им известно, насколько трудно принять истину от своего соперника или оппонента и признать ее перед людьми. Я не принижаю ученых, однако для ученых легче отдать жизнь, нежели согласиться не то что со своей ошибкой, а даже с правильным и разумным аргументом второй стороны. У них просто не осталось такой привычки. Это актуально сегодня. Однако состояние Хазрата обетованного Мессии мир ему было полностью погружено в искренность и стремление обрести довольство Аллаха. Также становится очевидным, что по самой своей природе он не любил, когда среди мусульман происходили внутренние междоусобицы, и когда они из-за разногласий в вопросах веры оставляли поиск истины и правдивость. И к тому же, какая это смелость и отвага прийти прямо в дом человеку, с которым собираешься вести диспут, не имея в душе никакого страха или колебаний перед его знаниями и влиянием, но, услышав из его уст истинное слово, совершенно не заботиться о том, что скажут люди, сочтут ли они это бегством или истолкуют как страх перед второй стороной. Раз эти слова были истинными, он признал его. Он нисколько не беспокоился о том, что говорят люди, и запечатлел правильность слов этого Маульви своим собственным признанием. Это такой поступок, пример которому невозможно найти нигде, кроме как в жизни пророков и их верных последователей. Искренность в вере и мощное стремление сокрушить свои плотские страсти и вожделения могут быть обретены лишь по исключительной милости Всевышнего Аллаха. И сразу же проявились знамения принятия этого поступка. Всевышний Аллах через свое откровение даровал благую весть и наделил его своего рода свидетельством. Рази Аллаху Анху, да будет доволен им Аллах. Человек в этом мире желает, чтобы росло его общественное признание, и люди обращали на него свое внимание, а Всевышний Аллах в качестве плода этого деяния возвестил ему: «Цари будут искать благословения от прикосновения к твоим одеждам». Это то время, когда еще не возникло мысли о составлении и написании книги Барахине Ахмадия, не говоря уже о каком-либо призыве. Он вел жизнь, в которой был почти полностью отрешен от мира. Он уже оставил и государственную службу, хотя мысли о том, как проводить дальнейшую жизнь, не тревожили его собственное сердце и разум, однако родные, безусловно, переживали о том, чем же он станет заниматься.
И в это время, когда у него не было абсолютно ничего, снизошло откровение о том, что цари будут искать благословения у него. Его почтенный отец в то время был еще жив. Словом, он находился на том этапе жизни, когда у мирского человека обычно бывают большие одежды, и это та пора возраста, когда разного рода помыслы, амбиции и стремления к самовыражению находятся в самом разгаре и силе. Присутствует упрямство и желание настоять на своем. И вот, вопреки всем этим обстоятельствам, Хазрат Мирза Сахиб отправляется на диспут с известным Маульви и, выслушав его речь и найдя его правильной, подтверждает ее правоту. Не то, что скажут люди, не приходит ему на ум. Не то, что этот человек подвергается всеобщему осуждению из-за некоторых своих убеждений, а он, мир ему, своим заявлением выражает ему поддержку, не принимается во внимание. Ведь против него тоже мог подняться ураган грубости и поношений. Посудите сами, в тех обстоятельствах, когда между ханафитами и гайр-мукалидами шла ожесточенная борьба, и поддержка кого-либо из Ахли Хадис означала навлечь на себя бесконечные беды, Хазрат Мирза Сахиб выражает поддержку Маульви Мухаммад Хусейну, несмотря на то, что его призвали именно для диспута с ним. Было бы чистой глупостью думать и воображать, будто знание или сила Маульви Абу Саида заставили его замолчать. Возможно, такое предположение и имело бы какой-либо вес, если бы последующие события не привели к очным и письменным диспутам с Маульви Мухаммад Хусейном, и если бы этот юноша-борец Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, не выступил против него в опасном противостоянии. Не стоит думать, что в тот момент Хазрат обетованный Мессия мир ему попал под его влияние, поскольку из истории последующих лет доказано, что он многократно бросал вызов Маульви Мухаммад Хусейну, призывал его и указывал ему на то, в чем он заблуждается и в чем прав. И далее пишется, что ни разу и ни при каких обстоятельствах страх перед его ученостью и влиянием не мог подействовать на него ни на одну секунду. Это исторические факты, и никто не может их опровергнуть. Посему полагать так в подобных обстоятельствах невежество, ведь в основе этого лежало одно и только одно – искренность в вере. В вопросах религии это была искренность, именно поэтому Хазрат обетованный Мессия мир ему тогда и согласился с ним, а не потому, что согласился из страха перед Маульви Мухаммад Хусейном Баталви, ведь впоследствии он неоднократно бросал ему вызов, призывал его и наставлял встать на истинный путь. В своем письме Маульви Мухаммаду Хусейну Баталви Хазрат обетованный Мессия мир ему обратился к нему и передал истинное послание, однако, несмотря на пребывание в высоком статусе божественного посланничества, явил в отношении себя пример совершенного смирения и покорности. Хазрат обетованный Мессия мир ему написал: «Мой почитаемый, уважаемый брат Маульви Сахиб, да хранит вас Всевышний Аллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ваше милостивое послание дошло. Для вашего покорного слуги большая трудность заключается в том, что его здоровье зачастую внезапно ухудшается настолько, что смерть предстает перед глазами, а некоторые недомогания сопутствуют ему и днем, и ночью. Если я стану много говорить, то начнется приступ болезни. Если стану много размышлять, то наступит тот же самый приступ. Поскольку ваше последнее письмо пришло, казалось, будто оно написано совместно с Маульви Абдуль-Джаббаром, то есть вы оба написали это письмо вместе. По этой причине ответ и был составлен в таком стиле. Ваш покорный слуга из-за сильной болезни стал совершенно ни к чему не годен. В настоящее время болезнь имеет очень большую силу. Откуда же взяться силам, чтобы начинать устные или письменные диспуты? У меня сейчас нет сил вести споры. Исключительно по милости Всевышнего Аллаха были написаны эти 3 трактата – Фахли Ислам, Таузихе Марам и Изала Я Аухам. Да и то таким образом, что зачастую другой человек записывал речь вашего покорного слуги, и крайне редко выпадал случай написать что-то своей собственной рукой. Не находится даже столько времени, чтобы надлежащим образом исправить текст. Хазрат обетованный Мессия мир ему пишет Маульви Сахибу: «Ваши познания в хадисах весьма обширны. Я же написал эти 3 книги, а в остальном ваш покорный слуга – неграмотный и несведущий человек».
Себя Хазрат Обетованный Мессия мир ему назвал неграмотным и несведущим. Нет у меня ни усердного поклонения, ни аскетизма. Он выказывает крайнюю степень смирения. Нет ни знаний, ни способностей. Словом, нет абсолютно ничего. Это было повеление со стороны Всевышнего Аллаха, окончательное и достоверное. Этот смиренный человек передал его, а принимать или не принимать зависит от мнения и понимания каждого. Хазрат Обетованный Мессия мир ему с величайшим смирением донес до него это послание. Опубликовано одно письмо Хазрата Обетованного Мессии мир ему на имя Хазрата Мунши Ахмаджана, в котором также упоминается его смирение и покорность. Он, мир ему, пишет: «Ваше милостивое послание дошло. Я не могу выразить сполна благодарность за милости благородного владыки, который даровал всему ничтожнейшему из рабов таких искренних друзей, чье существование служит поводом для чести и гордости вашего покорного слуги. Пусть благородный владыка хранит вас в радости и благополучии и дарует вам награду за это сердечное внимание. Ваш покорный слуга крайне никудышен и ничтожен, и это всецело является милостью и благодеянием милостивейшего из милостивых, который без малейшей моей заслуги проливает на меня недостойного обильный дождь своих щедрот, проливает великие дожди своих милостей. Он находит упущение за упущением, но оказывает благодеяние за благодеянием. Он видит несправедливость за несправедливостью, но дарует награду за наградой. Поистине, Он крайне милосерден и щедр. Где мне найти такой язык, чтобы я мог возблагодарить Его? Ваш покорный слуга – ничто, он презрен, несостоятелен и всецело нищ. Он нашел меня в прахе и возвысил. То есть Всевышний Аллах нашел меня на земле и возвысил, и, увидев меня совершенно недостойным, сокрыл мои грехи. Взирая на мою немощь, Он сам даровал мне силу, и, видя мое невежество, Он сам наделил меня знанием. Все знания, которыми я обладаю, дарованы мне Всевышним Аллахом. В отношении меня Он проявил такие милости, которые я не в силах исчислить, и одним из проявлений Его щедрот является то, что Он вложил любовь к всему ничтожнейшему рабу в сердца таких почтенных братьев, как вы. Посему Его благодеяния связаны с тем, что Он приумножит эту любовь и окажет милость всем тем, кто связан в эту единую нить. Кто отныне причислен к моей общине, Всевышний Аллах дарует вам преуспеяние». Хазрат шейх Якуб Али Ирфани, публикуя это письмо, пишет в своем примечании: «Из этого послания очевидно, что в сердце Хазрата Обетованного Мессии мир ему царит безграничное преобладание любви и величия Бога, а также со всей очевидностью проступает совершенство Его собственной покорности, нищеты и смирения. Именно дух благодарности за эти щедроты и награды говорит внутри него». Когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему объявил о том, что он является подобием Мессии и Иисуса, Маульви Мухаммад Хусейн Баталви начал оказывать жесткое противодействие. Он принялся писать Хазрату Обетованному Мессии мир ему письма в крайнем высокомерном тоне, используя крайне непристойные слова и титулы, а также стал использовать неподобающие культурным нормам выражения в своем журнале «Ишаату Сунна». Он объявил, что это фитна смутно, и заявил: «Я развею эту общину в прах», и даже написал: «Подобно тому, как я вознес его до небес, так же теперь я низвергну его на землю». То есть, упаси Аллах, Маульви Мухаммад Хусейн заявлял, что это он своими похвалами вознес Хазрата Обетованного Мессию мир ему до небес, и теперь он же его и низвергнет. Маульви Сахиб пребывал в высокомерном убеждении, будто его рецензия на книгу Барахине Ахмадия якобы вознесла Хазрата Обетованного Мессию мир ему до небес. Однако в ответ на все это злословие, высокомерные речи и письма, Хазрат Обетованный Мессия мир ему явил такую кротость, долготерпение, смирение и покорность, которые превзошли даже кротость Мессии Назарянина. Здесь приводится лишь одно письмо Хазрата Обетованного Мессии мир ему на имя Маульви Сахиба, из которого становится очевидным, что в противовес его злословию и высокомерию в сердце Хазрата Обетованного Мессии мир ему бушевал целый океан сострадания, искреннего доброжелательства, смирения и покорности. Так, обращаясь к Маульви Сахибу, Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал:
Я получил ваше письмо, хотя благородный Бог прекрасно знает, что этот скромный слуга является посланным от Него, и в таких вопросах, где есть опасения смуты среди простого народа, я ни в коем случае не привожу это на устах до тех пор, пока это не будет явлено вашему покорному слуге совершенным, окончательным и достоверным образом. Однако в этом должна быть сокрыта некая мудрость благородного Бога. В данном вопросе сошествия Мессии Иисуса, который не имеет никакого отношения к основе и ядру ислама, то есть к сути ислама, и истинная суть которого была открыта одному из мусульман, в отношении которого в силу братства следовало бы проявить доброе мнение, вам было внушено усердие для написания противоборствующих речей. Во-первых, суть заключалась в том, что раз я сказал, что Хазрат Иса покинул этот мир, то вы, люди, должны были поддержать меня как мусульманина, однако вы начали выступать с противоборствующими речами. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Вам было внушено усердие для написания противоборствующих речей, и я знаю, что ваше намерение в этом должно быть благое. Возможно, вы поступили так из добрых побуждений. И хотя у меня может быть к вам претензия относительно вашей поспешности, которую вы проявляете, используя слова в спешке, и я могу высказать это лично или заочно, тем не менее, в отношении вашего намерения у меня есть доброе мнение. Я по-прежнему сохраняю о вас доброе мнение и считаю вас лучше большинства современных ученых, а если вы не обидитесь, то ввиду некоторых ваших трудов ради Бога считаю вас лучше даже Маульви Назир Хусейна. И хотя я могу высказать вам претензии за эти вещи, тем не менее, по причине нечистоты вашего внутреннего мира, я питаю к вам любовь. Если я не буду признан, то я сочту, что именно это и было мне предопределено. Я не имею никакого отношения к победе или поражению. Напротив, моя цель – это служение и подчинение велению. Моя цель – это подчинение велению, и меня не заботит то, одержу ли я победу или нет. Мне Всевышний Аллах повелел сделать это, и в знак подчинения Ему я совершаю это. Я заявил о своем призыве. Я знаю, что в этом вашем противодействии намерение должно быть благое. Однако, по моему мнению, будет лучше, если вы сначала побеседуете со мной и сделаете какие-либо записи лишь после того, как ознакомитесь с моими книгами, 3 трактатами «Фатхи Ислам», «Таузихи Марам» и «Изалая Аухам». У меня нет никакой скорби и печали от того, что такие друзья, как вы, готовы проявить противодействие, поскольку и противодействие во мнениях тоже будет ради истины. Вы, возможно, сражаетесь ради истины, однако сначала вам следовало бы прочесть мои книги. В настоящее время мое здоровье позволяет мне встретиться с вами. Мое здоровье в порядке, и я могу прийти ради встречи. Если вы прибудете в Баталу, то хотя я болен и головокружение у меня столь сильное, что я не могу совершать намаз стоя, тем не менее я доберусь до вас, спотыкаясь и поднимаясь. Моего здоровья хватит на то, чтобы совершить поездку, однако, как бы то ни было, я страдаю от головной боли и головокружения. Тем не менее, я прибуду. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему в другом письме на имя Маульви Мухаммада Хусейна Баталви пишет: «Если вы не обидитесь, то, насколько известно вашему покорному слуге, в вашем тексте в адрес моего брата Маульви Хакима Нуруддина присутствовала некоторая суровость. В письме, которое вы написали Хакиму Маульви Нуруддину, вы использовали очень резкие слова. Всевышний Аллах всегда любит покорность и смирение, и нравственные качества ученых в отношении своих братьев должны быть высочайшего уровня. Нравы должны быть благими. Что представляет собой та религия, ради защиты и сострадания которой день и ночь прилагаются усилия? Лишь то, чтобы все наши состояния, деяния, поступки и покой стали соответствовать воле Аллаха и Его посланника. По моему мнению, из всех нравственных качеств нет ни одного такого проявления, которое Всевышний Аллах любил бы так же сильно, как Он любит скромность, покорность, смирение и любую такую кротость, которая противоположна гордыне. Я помню, что однажды у вашего покорного слуги произошла беседа с одним крайне неверующим индусом, и тот использовал слова, превосходящие всякие границы в унижении нашей чистой религии. В силу религиозной ревности ваш покорный слуга в некоторой степени последовал повелению «Будь суров с нами». Однако, поскольку эта строгость была направлена на конкретного человека, мне было ниспослано откровение. В твоей речи есть суровость, нужна мягкость и мягкость. Хотя я всего лишь ответил ему, тем не менее даже на это Всевышний Аллах сказал мне проявлять мягкость. Если мы посмотрим по справедливости, то кто мы такие и что такое наши знания?
Если птица опустит свой клюв в океан, разве она сможет хоть сколько-нибудь его уменьшить? Если птица пьет воду из океана или пропускает в него свой клюв, разве убудет от него что-либо? Для нас также будет лучше оставаться скромными, какими мы и являемся в действительности. Раз наш владыка не любит в нас высокомерие и гордыню, то зачем же нам проявлять их? Для нас бесчестие лучше такой чести, из-за которой мы подверглись бы божественному гневу. Лучше пусть нас обесчестят, нежели мы станем гневить Всевышнего Аллаха. Одним словом, каждое слово и деяние Хазрата Обетованного Мессии мир ему были преисполнены проявления смирения. Было лишь одно стремление, только одно — обрести довольство Всевышнего Аллаха, донести Его послание до всего мира и утвердить Его единобожие. Хазрат Обетованный Мессия мир ему также вновь и вновь наставлял нас: «Изберите смирение, именно в этом заключается ваше благо, и именно это принесет вам близость ко Всевышнему Аллаху». Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность твердо следовать путями смирения. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر